С нами на связи военно-политический аналитик Дмитрий Снегирев. Здравствуйте, Дмитрий. Здравствуйте. Доброе утро. Спасибо за приглашение. Давайте начнем о том, что происходит в Угледаре, вокруг него. Много заявлений по обстановке было и вчера, и позавчера. Сегодня украинские подразделения оттуда вывели. В первую очередь, чтобы сохранить людей, чтобы сохранить технику, занять положение для дальнейших боев. Об этом, в частности, вчера заявили в оперативно-стратегической группировке войск «Хортица». И сообщается, что армия России там понесла огромные потери э, из-за того, что долго сражалась, долго не могла взять город, но не оставляла попыток захватить. И оккупанты направили резервы в Угледар, чтобы истощить оборону вооруженных сил Украины, истощить фланговыми ударами и в результате возникла угроза окружения. Что там сейчас происходит? Какая есть информация? Ну, Лидар не полностью еще зачищен оккупантами. Есть очаговые пункты сопротивления сил обороны Украины. Кроме того, оккупанты на данный момент пытаются продвигаться в район населенного пункта Боявленка с целью, соответственно, прорыва украинской обороны. Боявленко – Боявленка, это последний населенный пункт, который расположен на господствующих высотах и дает тактическое преимущество силам обороны Украины. Следует отметить, что Угледар аналогично был расположен на господствующих высотах. Это позволяло силам обороны Украины держать под огневым контролем тыловые локации оккупационной армии. В первую очередь речь идет о ключевой локации оккупанта, это железнодорожная станция Волноваха. Это не позволяло оккупантам наладить, соответственно, логистику с тыловых районов Российской Федерации на оккупированной территории Донецкой, Запорожской области, соответственно, в первую очередь Крыма. Поэтому падение Улидара – это серьезный удар в возможности сил обороны Украины осуществлять огневое воздействие по логистике оккупантов. Пропускная э, возможность железнодорожного транспорта в разы выше, нежели автомобильного. Поэтому, соответственно, э, с падением угледара можно ожидать улучшенной логистики оккупантов именно передислокации личного состава тяжелой бронетехники и бойка непосредственно на линию боевого соприкосновения. Но и главное, оккупанты фактически решили для себя вопрос создание параллельной логистики с оккупированным Крымом. То есть на момент возможного выведения со строя Крымского моста остается у оккупанта возможность осуществления логистики с использованием железнодорожного транспорта. Это к моменту негатива. Плюс Угледар использовался силами обороны Украины как плацдарм для деоккупации украинского приазовья. В первую очередь рассматривался вариант возможно, контрнаступления в район Мариуполя и, соответственно, Бердянска. Не случайно именно на Угледарское направление в свое время с визитом прибывал, э, э, прибывал министр, экс-министр обороны Российской Федерации Шойгу, который экспен... ЭК, соответственно, проводил инспекции инженерно-фортификационных работ, ожидая контрнаступления вооруженных сил Украины. После оставления Улидара я не исключаю возможности риска активизации боевых действий на запорожском направлении. На данный момент по данным источников приближенного главного управления разведки Министерства обороны в районе Приютного наблюдается передислокация личного состава оккупационных войск, плюс, соответственно, резко возросла интенсивность огневого поражения не только позиций вооруженных сил Украины, но и, соответственно, населенных пунктов Запорожской области, которые находятся под контролем ПСУ. Если ранее интенсивность огня оккупантов было 350 а за сутки, то теперь 450 500 Это минометы, ствольная, реактивная артиллерия, ну и, соответственно, ФАБы. Из, из последнего, соответственно, после оставления Угледара оккупанты будут пытаться и развить тактический успех на Кураховском направлении. То есть имеют возможность флангового удара по украинской рупировке, сосредоточенной в западных районах Донецкой области. Поэтому ну, значение угледара было достаточно серьезным для сил обороны Украины. По поводу потери оккупантов следует отметить, что угледар пережил, скажем так, не то, что пережил, а силы обороны Украины успешно отбили два массовых штурма российских оккупантов. Во время второго штурма в феврале 2024 года 155-я бригада морской пехоты вместо постоянной дислокации Владивосток понесла тяжелейшие потери в живой силе и технике. И тогда в российском военном новоязе появилось такое понятие, как «мурадовщина», которое пришло на смену «жуковщине». Этот символ означал бессмысленные жертвы в личном составе соответственно, тяжелейшие потери в оккупационных войск. Но, как видим, несмотря на тяжелейшие потери в живой силе и технике, оккупанты используют тактику, соответственно, фланговых охватов, угрозы оперативного окружения и фронтальных атак, так называемых местных штурмов, сумели продавить оборону вооруженных сил Украины. Ну, а если говорить о том, что может быть следующей целью российской армии, где они теперь в Донецкой области будут давить наиболее сильно, после того, как они взяли угледар Сейчас где идут самые тяжелые бои? Какой город может быть следующей целью? Ну, как я уже отметил, речь идет не только о Донецке, но и, соответственно, о возможности резкой активизации боевых действий на Запорожском направлении. По Донецкой области тяжелые бои ведутся на Покровском направлении. Оккупанты пытаются развить тактический успех в районе Селидова. Тяжелые бои в районе населенного пункта Цукурина. Основная задача оккупантов – это взять под непосредственный контроль трассы, логистические линии снабжения вооруженных сил Украины. Речь идет о трех трассах, но наиболее, скажем так, приоритетная для оккупантов – это трасса селидово покровская Это основная логистическая составляющая силы обороны Украины. Есть продвижение в районе Мирнограда. Расстояние до населенного пункта уменьшилось до двух километров. На самом Покровском направлении, то есть непосредственно Покровская, ситуация стабильна. За счет передислокации оперативных резервов вооруженных сил Украины удалось остановить дальнейшее продвижение оккупантов. Но кроме, соответственно, Покровского направления, тяжелая ситуация и на Лиманском. После захвата оккупантами населенных пунктов Макеевка, и это Макеевка, Луганская область, не путать с Донецкой, и, соответственно, Невская, есть угроза дальнейшего продвижения в направлении ключевой трассы, это купинск узловая Боровая. Опять-таки, основная цель оккупантов – это перерезать логистику вооруженных сил Украины. Расстояние до речки Оскол – это порядка трех километров. То есть задание оккупантов – это фактически расчленение украинской обороны и угроза создания флангового маневра с целью окружения украинских войск, сосредоточенных на территории, в первую очередь, Донецкой области. Тяжелая ситуация, соответственно, и на северском направлении. Там оккупанты пытаются одновременными ударами со стороны Белогоровки и выемки Донецкой области создать угрозу оперативного окружения в украинских подразделений в районе Северска на Харьковском направлении, именно в районе Волчанска, есть успешные действия сил обороны Украины. Окупанты пытались интенсифицировать наступление в районе Волчанска с использованием до двух десятков единиц бронетехники. Речь шла о 17 МТЛБ и, соответственно, до 8 танков противника. Данная атака была отбита, причем экипажи МТЛБ, сформированные из так званого спецконтингента, К, это, соответственно, заключенные это шторм Z вместе с МТЛБ были уничтожены нашими защитниками. Причем речь идет о массовом характере уничтожения личного состава и техники. По данным самой российской стороны было уничтожено порядка 12 МТЛБ вместе с личным составом, то есть десантом. Это опять-таки беспрецедентные потери российской оккупационной армии которые свидетельствуют о том, что ну, с количеством жертв среди личного состава они не считаются. И поэтому не случайно резкая активизация удара ВКС Российской Федерации непосредственно по Волчанску. Даже с использованием, соответственно, термобарических боеприпасов. То есть той термобарической бомбы, которая была сброшена на позиции наших защитников Волчанских. Курская область. Россияне тоже там вроде как бы пытаются оттеснить бойцов вооруженных сил Украины, но что-то не сильно у них получается. Метод тот же. Освобождают свои же территории авиабомбами, бомбят своих же людей. Поможет ли такая тактика там? Ну давайте я даже процитирую российские э, паблики, российских военкуров о ситуации в Курской области, они признают тот факт, что силы обороны Украины в районе Веселая пытаются создать плацдарм для дальнейшего продвижения. То есть все сообщения российских пабликов, официальных, речь идет о Министерстве обороны Российской Федерации, об успешном контрнаступлении вооруженных сил Российской Федерации, абсолютно не отвечают действительности. Более того, опровергается именно непосредственно с места событий самими военными военкорами. По Куриневскому району отмечается, что тяжелейшие бои идут в районе Мирная Богдановка, юго-западнее Кременного и Южного. Причем в районе Кременного, по данным оккупантов, российские войска находятся в оперативном окружении. И основное усилие сейчас российских войск – это попытка деблокировать на своей же территории окруженные российские подразделения. Причем следует отметить, что вот эти данные населенные пункты, они еще две недели назад в официальных сводках Министерства обороны Российской Федерации были якобы освобождены от присутствия сил обороны Украины. Как видим, опять ситуация прямо противоположная. То есть по сообщениям официальной власти идет дальнейшее продвижение, а как видим, непосредственно с мест событий тяжелейший характер боев для российских оккупантов на тех территориях, которые якобы уже давно находятся под контролем армии оккупанта. А вот это оперативное окружение, что вы говорите, что оно дает нашим войскам? Ну, это, соответственно, уничтожение личного состава противника и пополнение обменного фонда. Причем давайте говорить о том, что в Курской области на данный момент сосредоточены наиболее боеспособные подразделения российской армии. Элита в понимании самих россиян. Это бригады морской пехоты, дивизии воздушно-десантных войск, 7-я, 11-я, 76-я, 83-я, 106-я. То есть весь набор, фактически вся элита плюс бригады спецназначения, вторая бригада спецназа и 116-я дивизия Росгвардии особого назначения. Как видим, наиболее боеспособные подразделения. А подготовить квалифицированного бойца и, соответственно, командный состав сержантский офицерский за месяц-два – это невозможно. Это, на это идут годы и, соответственно, затраты бюджета. И стоит вопрос, что Российская Федерация использует тактику так называемого стачивания, то есть фактического уничтожения наиболее подготовленных подразделений. И встает вопрос, что соответственно основная компонента российской армии слухопутные войска фактически не боеготовны. Ну и плюс Поэтому, к тому основной... же нашим силам обороны все же удается брать в плен даже сейчас. Вот эти элитные войска. Дмитрий, спасибо вам большое. К сожалению, эфирное время у нас закончилось. Дмитрий Снегирев, военно-политический аналитик, был с нами на связи. Спасибо вам.